Друзья, всем привет! Значит, сейчас я покажу пример, как скрипят шаровые. Ну, по моему мнению, так скрипят шаровые. По-вашему, можете написать в комментариях, может они и шаровые. Но, в принципе, все равно я буду менять. Итак, слушаем. Сейчас я буду заезжать в гараж, и оно будет тут скрип такой. Слышите? Слышно, да? Сейчас еще. Ну, в общем, друзья, вы слышали? Вот. Я думаю, что это шаровые. Итак, друзья, шаровые опоры поменяны. Ну, сейчас продемонструю тот же самое место, где я разворачивался, заезжал в гараж задом. То есть будет ли этот скрип, не будет. Так. Ну что, поехали. Вот и поворачиваю. Спокойно. Короче, уже скрипов нет таких, так что делайте выводы, друзья.